думал выйти, да зачем выходить? Вот так вот беру, снимаю, вот они там, протестующие. Вот. Не знаю, что с чего. Полиция стоит. Ну, вот что-то, короче, протест. Протест, а поезд стоит. Это Александр Плац, Берлин, ребята. Она вроде бы Рафатка теперь, который орет на акции всех. Ну, скорее всего, полицейские. Ну, ладно, посмотрим.